Короче, ребят, мы сейчас находимся в Грузии. Камеру. И вот этот человек, наш водитель. Очень приятный человек. И наш оператор. В видео его не будет видно, так что я решил его снять. Вот с близкого ракурса. Отлично. Виктория. Записывайтесь на туры. Записывайтесь на туре. Приходите. Отличный гид. Отличный оператор и отличный человек. Вам не будет скучно никогда. За вас, ребят. Ну как вам Грузия? Супер. Лучшая страна. Самая любимая страна. Стала. Была. И была. Они очень красивые, я считаю.